По традиции памятную акцию открыл митинг. На сцене представители областной и городской власти. Звучат поздравления с Днем Победы и слова искренней благодарности в адрес ветеранов войны и тружеников тыла. В эти майские дни мы вспоминаем май 45-го года. Мы вспоминаем с вами великую нашу победу. И в эти дни нас переполняет чувство гордости за наших предков, которые отстояли нашу независимость, которые сохранили нам жизнь. С фронтов Великой Отечественной не вернулись на малую родину 116 тысяч наших земляков. 33 тысячи пришли израненными и покалеченными. Сегодня участников войны осталось совсем мало. И поэтому их воспоминания ценнее, чем золото. Яркие воспоминания, когда ты остаешься после очередного боя живым. Вот. И когда через речку переплываешь, ты остаешься тоже живым. Вот. И не замерзаешь ты. Мороз. Вот это. Самое главное, надо было выжить, морально поддерживать себя. Кто морально себя не поддерживает, они долго не живут. В память обо всех погибших в годы войны участники акции посадили 20 молодых сосен. С каждым годом аллея в Парке Победы становится все длиннее. Первые деревья появились тут почти 25 лет назад. Тогда же и родилась традиция собираться здесь перед главным праздником страны, зажигать костер Победы и угощать гостей кашей и горячим чаем. Солдатское меню пришлось по душе и воспитанникам кадетского корпуса. Но еще больше им понравилось общение с очевидцами военных лет. Конечно, переполняет чувство гордости за наших предков, которые воевали. У меня служил дедушка в мотострелковой роте. Такие трогательные душевные встречи редко обходятся без военных песен. Так и сегодня «Синий платочек» ветераны исполнили вместе с солисткой. Творческие коллективы подготовили большую концертную программу. И даже погода словно прониклась важностью момента. Тучи отступили, и все гости смогли оценить выступления артистов и пообщаться в теплой обстановке.